Если у вас кашель и длится он уже не первый день и даже не первую неделю, нельзя к этому относиться легкомысленно, мол, да ну пройдет. Специалисты говорят, такой симптом может сигнализировать о разных заболеваниях. Сейчас ковидоподобные состояния, ковидные инфекции, они очень часто сопровождаются длительным кашлем. И этот кашель носит характер, подобный астматическому кашлю. Если вы понимаете, что ваш кашель не проходит в течение недели, и прием препаратов простых, которые помогают нам в обыденной жизни лечить кашель, никак его не успокаивают, вы должны обязательно обратиться к врачу. Вы отлично понимаете, что этот кашель может потихоньку привести вас как к пневмонии, так к бронхиту, как к астматическому состоянию. И чем раньше мы разберемся в причине этого кашля, мы сможем назначить правильное лечение. Если вы переносите кашель на ногах, ходите на работу и в магазины, вы помогаете распространяться вируса, который вас до этого кашля довел, а себя можете довести до настоящего бронхита. Бронхит – это воспаление бронхов. Пневмония – это воспаление, которое ушло уже ниже бронхов, и воспалились сами альвеолы, через которых идет газообмен между кровью и внешним воздухом, который попал в альвеолы. То есть бронхит, он еще дает вам возможность дышать, потому что ваши альвеолы не поражены процессом, и они работают. То есть газообмен между кровью и воздухом происходит. Если же у вас возникла пневмония, то та часть легкого, которая поражена пневмонией, в ней нарушается газообмен, и мелкие тонкие альвеолы, нарушается их проницаемость из-за воспаления, и воздух не попадает в кровь, и ваш организм испытывает гипоксию, и начинается одышка. Чем большую часть легких захватывает пневмония, тем выше угроза жизни пациента. Поэтому ожидание, что длительный кашель пройдет сам, может привести человека к фатальным последствиям, предупреждают врачи.